наша сегодняшняя тема брахиоцефалический синдром. Так получается, что в мире появляется все больше и больше таких питомцев с такой вот патологией. Поэтому хотел бы поделиться с вами данной информацией. И тех, у кого есть такие питомцы, знаете, что данная патология в наше время комфортно лечится путем пластической операции на мягком небе, либо на ноздрях, которые тоже бывают очень часто причиной данной патологии. Поэтому смотрите и знайте, как это происходит. Видеоотчет. Брахиоцефалический синдром. Наш пациент сейчас под седацией. Если слышите, то вы слышите этот хрюк, храп и все вместе взятое. Вот так вот в состоянии релакса животное дышит. Для прохождения воздуха нам, людям и животным, ничего не должно мешать. Ни нос, ни глотка. Препятствий не должно быть. Поэтому если дышать так постоянно, это заканчивается, как правило, большими и сложными нарушениями в дальнейшем. Покажу дефект провисания мягкого неба. Вот такой вот дефект. Вот такой вот палец провисает в просвет надгортанника. Вот там белая полосочка в центре, это надгортанник. А вот столько этого дефекта. И наша сегодняшняя задача удалить этот дефект полностью. И тогда дыхание будет ровным и шелковистым. Мы продолжаем. Для того, чтобы оперировать, для того, чтобы комфортно наш пациент мог дышать, мы ему поставили интубационную трубку в легкие, и сейчас он легко, ровно, без препятствий дышит. И наша история продолжается. Мы продолжаем, и наша задача сейчас будет удалить вот данный дефект. Операцию закончили. Вот видна хорошо трахея, надгортанник, и мягкое небо не провисает. Поэтому задача операции была убрать вот это большое образование, которое мешало дышать. Вот через такое отверстие теперь наша собачка будет комфортно, легко дышать в дальнейшем. И храпов, и хрюков не будет. Все прошло хорошо. Поэтому у нас сегодня снова ставим точку и хэппи-энд. Вот Бонжо наш после операции ровно дышит, не храпит. Даже не важно, на каком поверхности, если ровно лежит или даже на спине лежит, не храпит, не свистит, никакие страшные звуки, как раньше. Мы очень довольны с этим, что мы сделали эту операцию. Настолько мы переживали раньше, и тем более сделать это так рано. Ему сейчас выполняется 9 месяцев. Мы думали сначала, что это слишком рано и пусть вырастет, но смотрите, он сейчас после прогулки, и даже на прогулке очень хорошо себя вел, не чихал, не остановил, больше энергию имеет, играет очень хорошо с другими собаками, может нормально дышать, энергия есть достаточно, значит нагруз на сердце уже не такой сильный. Мы очень уверены, что мы сделали правильный выбор, так рано оперировать вот этот синдром, чтобы тоже продлить его жизнь на несколько лет. Все удачно закончить.
Спасибо большое вам за просмотр наших историй. Будьте здоровы вы, ваши близкие и, конечно же, ваши питомцы. Всех благ и хорошего дня!